Дорогие женщины, поздравляю вас с днем рождения Клары Цетки. Это прекрасный день, уже много лет. Пока я живу, это вот только 8 марта, для меня прекрасный праздник. А вообще, я желаю вам самое главное, чтобы любовь мужчин к вам не была привязана к датам и к праздникам, чтобы она была обыденным, буденным состоянием, и вы это чувствовали. Все равно, так или иначе, если есть дополнительный повод, вас поздравить, я с удовольствием это делаю. С праздником вас, мои дорогие и любимые женщины! Степа, а можно? Я хочу приветствовать свою дочку, своих внучек, невестку и всех остальных детей всем грядным праздником. Что еще, хлопцы, обожаю сказать? Я поздравляю всех женщин этой планеты, прежде всего украиночек самых красивых девушек в мире с этим прекрасным праздником. И хочу, чтобы каждый день как сказал мой боевой товарищ, независимо от какой-то даты, времени года, был таким же красивым и весенним праздничным днем в их жизни. Я вернусь и буду делать это прежде всего для своих родных и любимых и для всех женщин, кто меня окружает. Слава Украине! Героям слава! И одно Я тоже хочу приветствовать свою дружину, по-перше, ну и всех женщин Украины. Та і не тільки України з цим чудовим святом. І ще окремо хочу привітати свою маму. В неї сьогодні день народження, якраз 8 березня. <плес> і ще привітання від нашого самого молодшого мужика українського. Самий молодший мужик український, який з нами знаходиться в нашому підрозділі. Також вітаю усіх жінок зі святом. HELP! <laughs>